Руководство областного управления Державной службы на ситуации ситуации не раз обращалось ко всем водителям области, которые осуществляют транспортные и э, пассажирские перевозки, грузоперевозки. Я бы хотел, бы, чтобы в это время, в эту сложную ситуацию, когда на территории области действует штормовое предупреждение, воздержались от э, нежелательных поездок, вот незначительных поездок, потому что каждая поездка это риск как для жизни, как и для груза. Поэтому сейчас ситуация на дорогах сложная. Она контролируется службой автомобильных дорог области. В основном региональные и государственные трассы готовы, проезд свободен, но ситуация сложная по дорогам местного значения. Там техники гораздо меньше, там ситуация немножко сложнее. Поэтому я бы еще раз и еще раз... Хотел бы предупредить, собираясь в дорогу, лишний раз подумайте, стоит ли выезжать, если уже вы решили выехать, поэтому предусмотрите заправка значит, топлива, полный бак, наличие шансового инструмента, наличие теплой одежды, заряженный телефон, наличие спичек, если нужно свечки, запас какой-то еды. Поэтому все эти вопросы должны быть предусмотрены. Обязательно зимняя резина. Обязательно шипованная резина. Старайтесь не брать с собой в дорогу детей. Это может усложнить ситуацию, в которой вы можете оказаться. Поэтому я прошу не забывать, телефон 101, мы обязательно придем к вам на помощь.